Частая проблема стука двигателя 1GZ GTE вылетаю. Пример этого двигателя. Люди интересуются, что у меня стучит. Распредвал или что-то еще. Сейчас на примере этого двигателя я вам покажу, как самостоятельно продиагностировать двигатель, выявить именно стук распредвала. Двигатель прогрет полностью, продубасен, как говорится, хорошо перед снятием этого видео. А вот прекрасно слышно вот этот вот стрёмный звук. Добавляем обороты. Он пропадает. Оборот опускаем. Начинаем греметь. Как проверить, что именно гремит распредвал? Берем палочку и аккуратно упираем в распредвал. Толкаем его вперед. Легонечко. Все, звук ушел. Ничего больше не гремит. Вот так гремит распредвал. То есть я вперед толкнул, звук пропал. Опускаем, начинаем греметь. Вот так просто выявить звук распредвала. Всем спасибо.